ты снимаешь, оно пропадает. Давай я ручку подложу вот так вот. Давай. Скреби. А в это время Саша готовит ватный тампон, ватно-марлевый тампон для того, чтобы, Ну, примерно так. да, зажечь костер с помощью огнива. А мы в это время делаем стружку из ореховой лещины. Вот смотрите. Клуб любителей анонизма. Секретные анонисты. Анонимный клуб. Аноним. Анонистов. Анонисты секретные. Нет, чтобы взять спички. Нет, мы не ищем легких путей, блядь. Так неинтересно будет просто, понимаешь? Вот, это жизнь Вот скучная. мне ребенок скажет, как разжечь огонь? Я скажу, вот так надо подрочиться сначала. Пошел ты нахуй, я за спичкой. А потом, говорю, будет тебе пламя, блядь. Да, вот. Поэтому Возьмет плазменный резак нахуй. Аж полвеса спалит, блядь, да, нахуй. Сынок, блядь. Конечно, папа, ты отстал от жизни, блядь. Теперь может через телефон это при костер том, разжигать. что у нас уже костер горит вообще-то. Да это неинтересно все. Ну, попробуй вот это вот. Давай, Сашенька, давай попробуй вот это вот. Вот смотри, мы сколько тебе настругали всякой струганины, блин. Не струганули. Сыпай. Вот я тебе на ладошку высыпаю. И вот ты сейчас это нам покажешь. Вот у нас костер. Вот человек в белых перчатках. Хлопковых. Вот у нас лепрекон, блин. Лепрекант. Лепрекант, ёпта. Вот у нас такой вот лагерь. И это каменная чаша. 2017. Лисичка убежала. А зря. Я ее обещал. Напугал ты ее. Вот, ты что ты все это самое? Звуки издаешь всякие. О, смотри. Пошел процесс. Вот оно дрочеловое, блин. Так. Ну, должно, блядь. Слушай, ну самбуку я с первого удара разжег. Пары. А как ты перенесешь в костер это все? Дует. Руками? О, смотри, разжег. Смотри, это чудо. Блин. Он смог. Надеюсь. В Лондоне смог. Пиздец, поллеса сгорело. Нет, смотри, нормально Смотри, разгорелось. Вообще супер. Блин, покажи, чем ты как это, какими ты это руками. Спецприем. Да, Сашенька, покажи. Ты что, не зря дрочился? Ну, Зря. блин, зря получается. Ну, Брось смысл в том, эту, что с бересты тоже можно. брось эту палку, либрикант ты наш, дорогой, блин. Вот теперь у нас есть база для шашлыка. Блять, только чухол не сожги. Один Ура. кусок остро. Но это уже не потушишь, Ну, явно. попробуй. Дрочились. Выключу. А, ты это.